Меня зовут Евгения Толочка. Я занимаюсь психотерапией и онлайн-терапией. Практику видос с 2011 года. Как ты попала в профессию? В профессию, наверное, как и многих других, меня привел мой личный интерес. У меня были сложные первые отношения. Такие, такая большая любовь была и большие сложности. Мы сходились, расходились. И вот когда мы в очередной раз расстались, и потом через какое-то время опять сошлись обратно, я подумала, что все это как-то неспроста вообще происходит. Что должна быть у всего этого мучения и страдания в общем, какая-то причина, какие-то пути выхода из этого. Начала читать всякую литературу про чувства и про эмоции, и про отношения. Я работала тогда по своей первой специальности я социолог. Вот и сидя на работе во все в, как это в любое свободное время я в общем изучала вот эти все тонкие психологические моменты и как-то подумала, что если это занимает все мое время и весь мой интерес, то почему бы не сделать это своей профессии. Наверное, здесь важно сказать, что я никогда не хотела быть психологом до этого, потому что психологи мне всегда представлялись такими очень безликими, очень спокойными. И я как-то никак не ассоциировала себя с таким человеком. Но когда я пошла учиться, вот моя первая учительница, я увидела ее, она такая была живая, и такая какая-то вся, столько у нее было энергии и тепла, вот, что очень мне понравилось, и я осталась. В каком направлении ты работаешь? Расскажи простыми словами. Я работаю в методе гештальтерапия. Если простыми словами, то я думаю, что основное заключается в том, что этот метод основывается на том, что все, что важно, происходит здесь и сейчас. И отправная точка, она тоже здесь и сейчас находится. И, допустим, если я здесь и сейчас вспоминаю, что я обиделась на тебя за что-то два года назад, и начинаю тебе это высказывать, то это означает, что что-то прямо сейчас в наших отношениях меня не устраивает. Но важно, что что-то случается в настоящем. Я думаю, что вот это основной принцип. Я думаю, что я хорошо работаю с темой отношений, со страхом близости и всякими прочими проблемами, которые возникают в отношениях. Я работаю много сейчас с людьми, которые пережили насилие в детстве, со стыдом. Я много работаю со стыдом. Так интересно, что клиенты приходят как будто бы зная, что с ними что-то не так, а дальше они хотят, чтобы я помогла им еще подробнее узнать, что с ними не так. Но это связано с большим стыдом, на самом деле, вот это ощущение собственной нетаковости, которые иллюзорны зачастую. Когда возникает конфликт между тем, чего я хочу, и как я хочу быть, и как я хочу жить, и некоторыми представлениями, которые у меня всегда были про это. Родители, к примеру, мне привидели в мультиках и книжках, показывались. Ну и вот этот такой внутренний конфликт между моими истинными желаниями и насколько это соответствует с некоторыми моими представлениями, которые у меня есть. Мне кажется, это такая сложная тема. Но многие люди приходят вот с этим ко мне. Что для тебя психотерапия? Для меня психотерапия – это такой метод, который помогает сделать жизнь счастливее. Не значит менее сложной, но значит более глубокой, что ли, или качественной, более счастливой. Такой метод, который помогает все больше и больше становиться собой и становиться собой рядом с другим. Каким бы саундтреком я закончила фильм о себе, это был бы Red Hot Chili Papers «Road Tripping».